Голова Центрального банка России Набиуллина снова заявила про подвышение ключевой ставки. Мы допускаем, что потребуется дальнейшее повышение ключевой ставки на ближайшем заседании. Но предметно рассматривали шаг повышения 19 до 20 процентов после выхода особенно статистики по инфляции в июле, в августе в последнем месяце. Это при том, что буквально минулого месяца Путин выдав цілу доповедь про фантастическое зростання российской экономики. Экономика России, как и в прошлом году, продолжает расти хорошими, высокими темпами. По оценке за первое полугодие валовый внутренний продукт прибавил 4,6%. процента, На 4,4% вырос объем промышленного производства. При этом уже традиционно более высокую планку задают обрабатывающие отрасли. Здесь динамика плюс 8%. Остается сильным и потребительский спрос. За полгода оборот розничной торговли увеличился на 8,8%. Причем отмечу, что такой результат главным образом поддерживается ростом заработных плат. Але результат цього так званого зростання економіки можете побачити самі. Лише за останній рік відсоток ключової ставки центрального банку Росії вже зріс більш ніж вдвічі, і, схоже, тепер зростатиме щомісяця. Такі дії робляться, нібито для зниження інфляції, що рекордно зростає. Більшість показателів устойчивої інфляції продовжають знаходитися в коридорі 6-8%. Це неприємно високі рівні. Вновь обращаю внимание, и правительства и Центрального банка России нужно повысить эффективность скоординированных действий по снижению инфляции. Но есть такое э, не очень публичное, но все-таки понимание того, что уровень учетной ставки соответствует уровню инфляции. И если ваша учетная ставка, несмотря на ее постоянное повышение, э, не, скажем так, дает ожидаемого эффекта, это означает, что инфляция выше, чем учетная ставка. Но то, что он, вот эта учетная ставка 19 и планируется 20, это означает, что реальная инфляция, которая есть в России, о которой, естественно, не говорят статистические службы, она превышает 20%. Так вот, рост цен на отдельные товары не то, что превышает 20%, он приближается к 100%. То есть в два раза увеличилась цена с начала года. Но это еще не все. Тажна Биулина несколько месяцев тому заявила про перегрев экономики, который не выравнивается, пока идет война. Да, мы действительно считаем, что экономика перегрета. В первой половине этого года масштаб перегрева был, наверное, максимальным за последние 16 лет. Да? А основная проблема экономики России заключается в том, что э, рост товаров и услуг происходит в сферах, не связанных с производством, либо инвестированием. То есть, по сути, что скрыто в этой фразе, это то, что российская экономика в основном расчет, растет за счет военного производства. Но военное производство, оно специфично. То есть, вы производили, грубо говоря, 10 танков, сейчас произвели 12 танков, у вас вроде как прирост есть. Но эти 12 танков поехали на фронт и их там э, подбили. ваш прирост на 0. Виходить, що робочої сили не вистачає. Вона на фронті. Гроші вкладаються виключно у виготовлення зброї та боєприпасів для фронту. Доступ до іноземних товарів та технологій закрито. Хто за це заплатить? Звісно, населення. Получається, що а, воєнний бюджет плюс закриті статті бюджету це 71%. А соціальна, кстати, частина бюджету вона наоборот Тобто, Сейчас Россия за счет социальных выплат ведет эту войну. Она экономит на социалке и ведет войну. И вот здесь, вот здесь я не исключаю, учитывая уменьшение заложенных денег в бюджет на 2025 год, что в российском Министерстве финансов уже для себя психологически принято решение, что в отдельных взятых субъектах федерации, что такое зарплаты бюджетникам и пенсии, можно будет забыть. Росію важко зрозуміти, навіщо нападати на сусідню країну ціною повного руйнування власної, неясно. Але мабуть, кривавому диктатору, що сидить у розкішному палаці, абсолютно немає діла. В яких злиднях буде змушений жити народ заради його загарбницьких амбіцій.